Друзья, всех приветствую на своем канале. Вот такую схему я набрасываю, видите? Заказчик мне ее прислал, ну и я по ней, собственно говоря, работаю. У нас камин с выхлопным патрубком диаметром 200. И у заказчика уже есть фирменный польский радиатор и метровая труба. Ну, знаете, это 2-миллиметровая сталь, окрашенная черной термостойкой краской. И потом мне надо подстроиться к этой польской трубе. Наружный диаметр 200 мм. Ну, значит, будем одеваться на нее. Здесь так, труба-радиатор полметровая. На нее одевается по ходу газа вот эта метровая труба. И важный для меня размер, сколько выходит у нас до перекрытия, до потолка. Дымоход небольшой, но есть тут свои нюансы. Переходим на сэндвич. Но у этой метровой трубы, которая переходит на сэндвич, у нас два стакана широких с обоих сторон. То есть здесь широкий стакан, я ее подстраивал. И здесь. Дальше мы идем по конденсату. То есть вот эта метровая труба с обоих сторон широкая. Так, диаметр кожуха 300 мм, 304 матовая, внутренняя 321 миллиметровочка. На потолок диафрагма со стаканчиком. Нужно отбить линию, четко диафрагму закрепить на потолок. Перекрытие железобетонное. Перекрытие 21 сантиметр. Потом это же уже мы выходим на кровлю. Я даю следующую диафрагму ровную, с высоким стаканом и с прорезиненным хомутом. Но потом будет выкладывать кирпичную такую колонну, можно назвать 50 сантиметров высотой заказчик. Он ее заложит, конечно же, мой стакан. Но на каком-то этапе диафрагма моя, которая закрепится на перекрытие сверху, она послужит неким таким центрирующим элементом и таким неким крепежным элементом. А потом заказчик будет закладывать это все кирпичами, чтобы придать такую, ну, устойчивость потом дымоходу. У нас получается метровая с конусом, еще одна метровая и полметровый патрубок с верхним конусом и дефлектором. Вот он будет у нас. Ну, если сопоставить картинки, то это будет вот так выглядеть. Вот так это будет выглядеть. Но здесь такой нюанс. То есть я буду делать накладочку. Вот она, накладочка. Тоже со стаканом и с прорезиненным хомутом. Непосредственно эта накладка закроет кирпичную кладку этого колодца кирпичного. И прорезиненный хомут закроет основание вот этого дымохода, чтобы у нас осадки не попадали. Это очень важный момент. Прорезиненный хомут, вот эту накладку, тоже, когда колодец выложится, поставили мы метровую, вот эту метровую, следующую метровую, и потом вот эту диафрагму нужно поставить, потому что полметровка имеет вот здесь бортик. Уже потом диафрагму не накинешь на вот эту трубу, ну, без дефлектора. Потому что вот этот бортик на конусе, он не даст вот этой диафрагме. То есть, поставив метровую следующую после вот этой метровой, нужно формировать уже вот этот. И последним завершающим этапом будет полметровый с конусом и сверху дефлектор. Как раз мое видео послужит и инструкцией по монтажу, некими такими подсказками. Так, ну вот и все. Сейчас буду показывать детали.
буду все рассказывать. Разложу на полу и попробую все показать. Промежуточный этап работы. Вот 321 труба приехала, заводская миллиметровочка, диаметр 200. Но я ее дорабатываю, формирую еще и подгоняю. Сейчас возьму вот метровку, чтобы показать вам еще раз, как выглядит 321 сталь. Вот ее узнаваемый такой вкрапление, штрих. Ну, чтобы не было сомнений, сейчас положу на стол. Так, вот эту сейчас возьму трубу, положу на стол. Аббревиатура листа попала на наружку трубы, и перед тем, как скрыть ее в базальте, я сейчас покажу. Видите, Aperam, это Франция, 321 2B. То есть, чтобы уже не возникало никаких сомнений перед окажушкой. Вот так выглядит труба, цельно сваренная аргоном. Вот посадочное место, расширенный стакан. И вот часть, которая будет одеваться до борта. 321 2B. И вот она, аббревиатура. Европейская сталь, настоящая 321 миллиметровочка. Итак, друзья, разложил все на полу. Ловим наши размеры. Это картинка. И мои советы будут таким пособием по монтажу. С какой детали начинаем? Начинаем мы с диафрагмы, которая будет крепиться на потолок. Вот она, отметка потолка. Вот наше посадочное место. Мы одеваемся на нашу черную трубу. Первая наша деталь. Крепим на потолок. Вот. Наша диафрагмочка, смотрите, применял уже Scotch-Brite для обработки сварочных швов. Вот так теперь выглядит. Вот так она будет крепиться на потолочек. Вот так вот. И снизу мы вставляем, потому что бортик не даст сверху вставиться. Снизу мы вставляем. И потом собираем радиатор, труба. Труба вот у нас оденется. Все, вот мы выходим на наши размеры. У нас стоит вот эта хитрая метровая труба с расширенным стаканом здесь и здесь. Все, дальше мы идем по конденсату, внутренняя труба. Потом смело стыкуем второй метр. Накернение я уже сделал. Заклепочки я положу. После того, как мы состыковали его, одеваем через верх наш вот этот диафрагму со стаканчиком с высоким. Прорезиненный хомут сюда, под бортик. 50-25 распределится сюда голая, а с резиночкой распределится 25 туда. 50 мм ширина хомута, напомню. Хомут где-то вот здесь будет, в стыке. Ну, ничего страшного, так совпало. После того, как мы поставили наш вот этот с высоким стаканом диафрагму, делаем выкладку кирпичного колодца. Делаем выкладку кирпичного колодца. Вот ее отметка. Вот высота. Вот здесь будет кирпичный колодец. На кирпичный колодец мы накладываем вот такую вот накрывочку замечательную. Я здесь опуски сделал по 20 мм. Сталь завальцевал, углы заварил, зашлифовал всю скотч-брайтом. Хомут с прорезиненной. То же самое под бортик. Просто на определенном этапе вот этот диафрагма придаст устойчивость и защитит.
А когда выложили уже кирпичный колодец, эта диафрагма защитит наш кирпичный колодец. Ну, заказчик посмотрит, может быть, надо будет проперфорировать аккуратненько, закрепить эту диафрагму. Ну, это уже он уже посмотрит. Перфорировать, наверное, вверх, вот здесь где-то аккуратненько. Потом, только потом, то есть ни в коем случае не поставить сразу полметра, потому что вот этот бортик не даст нам одеться. Потом уже стыкуем полметровку, то же самое на керняшке есть, 4 симметрично. Швы, напомню, мы разворачиваем в любую удобную сторону под заказчика. И все, полметровку поставили. Дефлектор — это наш завершающий элемент. Отметка 1,5 метра у нас где-то будет вот здесь. Ну, чуть будет выше, будет верхний конус и дефлектор. Это только плюс. 304 матовая сталь кожух. Никогда не обманывая. Вот она у нас, 304. Везде элементы, где попали, там и на диафрагмах. Заказчик увидит. Я никогда человеку не подсуну ни 201 сталь. И то же самое, если 321, то это 321. Но вот такой вот небольшой дымоход. Но есть некая последовательность, которую нужно соблюсти. И человек, посмотрев мое видео, он прислушается к этой последовательности. Потому что, ну, по-другому здесь никак не поставишь. И все, вот такая вот будет некая последовательность. Напомню, матовая 304 оставляет жирные пальцы. Но легко это все вытирается любыми спиртовыми составами. Чистая хлоптобумажная тряпка или бумага, это все дело вытирается. И вот 304 такой матовый приятный блеск, он не очень бросается в глаза, не такой как у зеркальной стали, а выглядит очень таки достойно. Дымоход едет в Италию, так что уже выходим на международный уровень. Ну вот такая вот картинка, которая поможет заказчику разобраться. Ну, я думаю, он в принципе так себе это все и представлял. На этом все. Всем пока, друзья.